посвящении будут слова, которые я хочу немножко расшифровать. Диксон, кеды, зеркало. Все это песни латвийского барда Римы Гаштовтайте. Ядрёна Вож. Песня группы «Сектор Газа». Чехол отброшен, видим пару в дуэте. Чувство одна волна, тревожит женщина гитару. Тревожит женщину она, ноктюрн Парижа, вечность Рима. Играй, гитара, голос пой, Гаштовтайте. Просто Рима. С гитарой связана судьбой. Далекий север, стойкий Диксон, аккорд тепла, любви аккорд, и данный друг с тобою близко паркует старенький свой форт. Играй, гитара, столько надо переложить на чуткость струн, и чувств нежнейших, и бравады, лучей горячих, тайных лун в морях далеких, в океанах, где рядом ходят риск и страх, хранится исповедь в гитарах и резонирует в сердцах. Мы и вновь дрожали на волне, гитара в публике порою была поддержкою извне. Ушла хандра, и нету следа. Здесь ни при чем Ядрёна Вож. Спасает музыка, как кеды, когда босая в мир идешь. Любое время красит даму, коль взят аккорд на радость лет и мебелем, и женщина в расцвет. Волнует Юрмалу и Сочи, то бенефис, то рандеву. У нас не хуже. Рима хочет и собирает на струну. Посмотрим в зеркало, все в норме. Весна, и в Клайпеде весна. Ее гитара в нужной форме. Волнует публику она.